Вопрос из Сыктывкара. В современном мире много слов и понятий, кстати, мне тоже очень интересно, много слов и понятий, которые отсутствовали в языковом обиходе раньше. Каким образом они вводятся в коми-язык, как часто переиздаются коми-словари, рассматривается ли возможность создания электронного переводчика с коми-языка? Но язык – это живое существо. Живой организм, да. Которое изменяется, уменьшается, увеличивается. В него входят какие-то новые слова и уходят какие-то слова. В следующем году будет 30 лет, как создана Республиканская термино-орфографическая комиссия в Республике Коми. Она как раз, целью ее создания как раз было правомерное введение в обиход новых слов и использование их в нашем с вами лексиконе. Ведь в 1992 году был принят закон Республики Коми о государственных языках, который провозгласил, что государственные языки Республики Коми – это русский и коми-язык, что повлекло за собой необходимость, ну, во-первых, всем официально действующим учреждениям иметь свои названия на русском и коми-языке, штампы, печати, это все должно быть на государственных языках Республики Коми. Да, Республики Коми. Вот и как раз в состав этой комиссии вошли и ученые, писатели, общественники. И комиссия до сегодняшнего дня успешно работает и занимается как раз вот правомерностью введения, правомерностью использования новых слов. Но не только слова появляются, как бы сказать, в результате этой работы, но они возникают и в народе сегодня. Например, слово «интернет», «готоввес», оно возникло само по себе. Либо слово «селфи ачпас». То же самое на коми-языке оно возникло. И в составе структуры Дома дружбы народов есть подразделение, подразделение называется Центр инновационных языковых технологий, ЦИЯТ. В его составе как раз специалисты, которые сегодня занимаются вопросами коми-русской и русско-коми языка. Они делают очень большую и масштабную работу, и как раз их усилия сегодня в том числе направлены на создание русско-коми-словаря, электронного русско-коми-словаря. Ну, то есть переводчика, да, переводчика, который переводит. Более миллиона предложений уже насчитывает сегодня корпус параллельных коми и русского языка, и работа в этом направлении продолжается. Кроме того, они сегодня официально, там есть бюро официального перевода, по запросам от организации, они сегодня занимаются официальным переводом названий с русского языка на коми и наоборот.